Ты смотрю, я вырядился ты как. Я не признал тебе сразу, ты что, смотрю, он не он, ты не ты. А это он ты. Какие он ты? Я говорю, еле узнал тебя, говорю. Он ты. Че попал? Я говорю, молодец, что вот, смотрю, у тебя оделся ты весь как-то, ружье хорошее, новое. На охоту собрался. А эта собака какая хорошая, смотрю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Такса. А кто? Лайка. Как на таксу похоже. Под трамвай попала. Я говорю, молодец, что собака. Нормальные люди все с собаками на охоту ходят. Как правило, в основном. А я, дурак, в том году пошел со старухой, со своей. Да ну, связалась и прямо вот пристала. Говорит, последний десяток на земле живу. Понял, подсчитала когда-то. Последний десяток на земле, говорит, живу. Ни разу отродящей на охоте не бывало. Хочу, говорит, хоть будну я уточку, подстрелить дробинушку в крылушку. Не насмерть, говорит, а так, на память. Ну, я говорю, да ты что, говорит, совсем башкой дровенела, что ли? Тебя же отдача убьет, или с лодки свались и в набежавшую волну. Где он картошку чистит? Ногтями. Ножик-то потеряла? Вот. Иди, ши. Или на огород скопай, хоть ворон распужашь, они кроме тебя не боятся никого в деревне уже. Снайперица, ё-моё, твою ноша. Сначала фаянсовую утку научись попадать. Охотница, блин. Путные старухи вон на лавках семечки целыми днями клюют. Да носки по километру в день вяжут. Это шары выпущены свои квадратные, треугольник. Возьмешь, говорит, на охоту и все. А не возьмешь, слышь, что Миш говорит. Не возьмешь, говорит, я говорю, тут сейчас кому расскажу, у кого самый большой в Европе самогонный аппарат. Председателю, говорит, скажу, кто его курям на крыльях красные звезды нарисовал. Агроному, говорит, скажу, кто его мотоцикл вместо руля лосиные рога привинтил. И соседям объясню, кто ему шлангу белье поливал, так что на них месяц сохло. Как это мышь называется-то? Шантаж. Во! Вот такая наша шантажовка. Да хитрый шо, говорит. Я, говорит, слышь, что, говорит? Я, говорит, тебе помогать буду. Буду, говорит, это в свисток крякать, чтобы к нам летели. Буду, говорит, в бинокль за тебе глядеть. В гитару, говорю, что играй. Пусть они думают, что мы туристы. Ну что, извязалось, пришлось взять. А что, ты интересный, ты-то уехал, и все. Она же разболтает все и заберут последнее достояние. Ой, поехали, лодка-то у меня хлюпенькая, это наоборот. Да ну, сколь живем, Миша, я всю жизнь боюсь, что ночью Шикой ногу переломит. А мы же с ей валетом спим всю жизнь. Самой свадьбы. А никто ж не сказал. А ты деловой теперь, видишь, ты советчик нашелся. Все уже. Смысла переворачиваться нету. Каждую ночь друг дружке носки на зубах стираем. Она когда в избу-то заходит, ее же с улицы во все окошки сразу видать. Одновременно. А мать ее знаешь, какая была? В той было этих пудов, сколь в меня килограммов. Порода у них такая. Ты чё? Ой. Ты когда женился, в ее туфлю 6 литров браги вошло. Ой, лучше б захлебнулся я тогда на свадьбе, чем мучиться всю жизнь. В лодку сяло, с обеих бортов слезает. Не могу прям. Ну что, поехали, конечно. Я даже мотор заводить не стал, Миша. Как в спину дунуло, так и поехали. Я говорю, полный ход, распахни фуфайку. Она же у нее из 4 сшита.
Как она развернулась? Ай, мы против течения, как поперли. Не то что челяди, утка не может догнать. Скорость бешена. Да ты что, ни разу так быстро не ездил. Ага, эти острова, как мухи мимо. Это деловая, я, значит, в лодке-то сзади, посередине реки, а она, значит, посередине лодки от меня спереди. Получается, Миша, она капитан, а я пуговичка от кальсонов. Ой, важная ты что, в биноклю одним глазом в обе дырки сразу глядит? Ой, другим мне подмархают, мол, вот ты тебя какая старуха боевая. Мол, мы этих утков не только настреляем, а что, в плен наберем. Рядом с курятником утятник разобьем, ну все уже. Какие там 10 лет? Ой, это-то что бегает там на этом на острову-то Сашка придурочный, ходит с ведром там, вот, ну, за грибами, видать. Под березыки, под ретузовики собирайте. Он ненормальный, взял на острове баню себе построил, здесь же земли мало, дурак. Пока этот стройматериал возил, возил туда и лодку хайдокал свою. Теперь на руках туда плавает, парится, слышишь, ай, не могу, корзину привяжут к башке какую-то, туда одежу поскидать. Плывет. Ага, попарится, слышишь, и обратно. Бывает, зимой-то забудется, разбежится, ты прям в одних трусах, как брякнется на лед. Шлепает по льду ладошками, шлепает, пока кто-нибудь не подпнет. Катится потом до самой бани. Да он бы дальше катился, у него это, трусы тяжелые. И свинцу сделал себе против радиации какой-то, дурак. Кому нужен, сроду бабы рядом никто не видал с ним. Ой, у него же он, на ногах пальцев-то нету. Резинка лопнула один раз. И пальцы в стенку. Ненормально. Ой, эта деловая сидит, я говорю, малый ход, садись боком. Говорит, где вот тебе, где вот, у тебя бинокль, ты гляди, где? Она, слышь, деловая, задралась вверх глядеть, ага, говорит, ой, облака какие маленькие глядятся. Не тем концом, не к тому месту приставь. И облака маленькие глядятся, дети черненькие родятся. Совсем уже. И это-то что, увидел нас, слышь, я не могу, я не могу. Орет оттуда, эй, на крейсере, эй, на катере, эй, в тазике. А это деловая, каждые 10 минут это по этой карте сверяется, думает, утки там обозначены. Каждые 3 минуты гудок подает, суп на гороху нажралась. Хорошо, ветер в спину. Ой, этот дурак еще орет оттуда. Изгаляется, гад. В смысле, изгалялся. Я до сих пор не могу понять, как у ей в руках ружье-то оказалось. Она же у меня была в ногах. Ну, в смысле, лежала. Даже испужаться не успел я, сынок. Прямо это одна мурашка только на спину выскочить успела. Только слышу, бабах, и ружье прям возле уха, и просвистело, и прям в самый фарватер, бульк, и ха, отохотился. Хорошее было ружье-то. Новое ни разу по уткам не стрелял. На полотке оно как садануло прям в самый нос. Дыра, как у слона, не совру. Ой, как оттуда хлынет эта вода, а я же не водоплавающий. Я говорю, что ж ты творишь? Затыкай дыру, говяжья душа. Она это, слышу, она и так испужалась, даже боюсь, не может выгореть до конца. Бою. Говорю, затыкал и бельку свою рюкзаком. Ой, Миша, и тут как гром грянет с молоньей-то, как дастись вверху, значит. И она тут спереди слезой, и снизу это все, и пошли ко дну. Ой, там, правда, на фарватере. Метр был до дна, не больше. За трактором сходил я, вытащили потом лодку-то оттуда, со старухой с моей. Она ж боялась выйти на берег, там же я без утки, без ружья. Вот-то, сынок, с этой поры я больше ни ходок не хожу, я никакие охоты, все. Хватит это охотился, видно, не судьба. Вот, не, я сказал, все, я как отрубил. Не зря в народе скажут, лучше синица в руке, чем дятел в жопе.